Рада приветствовать всех, кто зашел на мой канал. Сегодня у нас с вами будет тема расклада. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. На 4 королевы. Давайте посмотрим. Святочное гадание. Святки продолжаются, вплоть до крещения, да. Поэтому мы с вами еще пока наслаждаемся несколькими днями впереди. Итак, на 4 королевы, но... Как всегда, предлагаю выбирать все-таки интуитивно. Кто не хочет выбирать интуитивно, ну, смотрите по своей королеве. Какую вы себе считаете. Так, 4. Зеленый, красный, желтый и сиреневый. Вот такие вот 4 королевы. Я хочу всех поблагодарить за лайки, за комментарии, за подписки на мои каналы. Большое вам за это спасибо, что вы со мной, что вы у меня есть. За пожелания, которые вы мне желаете. Я вам желаю того, чего желаете мне, но в миллион раз больше. Честно, искренне и от души. И давайте начнем. Давайте начнем. Кто выбрал зеленый камушек? Либо королеву кубков. Думайте просто сейчас о себе, любимый, ни о ком, ни о чем другом больше, только о себе. И давайте посмотрим. Ну, что-то новенькое к вам спешит. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Итак, что стучится в вашу дверь? Прям уже спешит. Чего это касается? Какая-то дорога здесь. В любом случае здесь идет дорога. Первая дорога у меня выходит, две дороги. Первая дорога к королеве Пентаклей. И вторая дорога к королю жезлов. Мужчина немножко на отдалении от вас. Ну, давайте посмотрим, чем, как говорится, завершатся эти дороги. Итак, королеве Пентаклей. Дорога. С чем она связана и для чего? Ну, это, скорее всего, родственница ваша. То есть вы поедете к этой королеве Пентаклей с целью поздравить ее с праздником, но без подарка. Мне почему-то показывают карты, потому что ограниченные возможности по финансам. Зато помогу физически, чем смогу. Да, вот здесь вот так вот. И в любом случае выйду на коне. Меня в любом случае ждет успех. Ну, вот так вот. Денег мало, что-то как-то вот, да, затруднения идут, но зато помогу. Королю жезлов отправитесь в дорогу, которую уже давно планировали, между прочим. Ну, это тут вообще другой город, либо другая страна. Ну, там много людей будет встречаться. Вы как-то все вместе будете заниматься общим делом, да, вот как-то. Мне больше вообще похоже на работу, заниматься работой. Дальняя какая-то здесь поездка. Мужчина довольно-таки сложным характером, тяжелым характером, только себя видит, только себя замечает, всех как-то по своей вот
мерит со своей стороны, да, вот человек вот такой вот немножко старой какой-то закалки, я бы, наверное, говорила, потому что здесь он не воспринимает что-то новое, не воспринимает что-то старых традиций. Вот так вот давайте на этом остановимся. Ну, здесь не похоже, что вы будете там праздник какие-то отмечать. Здесь больше похоже дорога по делам, по работе, вот как-то так. Там много людей еще будет уже находиться, то куда вы отправитесь. Вот такая вот здесь вышла история. Так, это то, что стучит, да? Гремит. То есть то, что вас будет тревожить в ближайшее время. Гремит. Ну, хорошо потрудились, теперь можно и хорошенечко отдохнуть. Здесь вот так. Какие-то долгожданные новости, которые вы ждали, приятные для вас это новости, вы их получите. Но тем не менее, почему вас это будет тревожить? Потому что много сил на это было уложено, да? Потрачено, неправильно сказала. Здесь терпеливое какое-то ожидание перемен. Перемен к счастью, к радости. И тревога связана именно с тем, придут эти новости, положительные или отрицательные, вот как-то так. Еще это может быть связано с не просто новости, известия, а какие-то бумаги, документы, которые, может быть, вы ждете. Но вы их получите, я не могу сказать, что они вас не порадуют, наоборот, порадуют. Так, места мало, поэтому вот так вот все время складывать. На пороге стоит. На пороге стоит. Что на пороге стоит? Переживания у вас по поводу работы, но все эти переживания, они ни к чему вас не приведут. Да? Здесь, наоборот, идет радостное известие, связанное с работой. Некая стабильность, разговор, который... Смотрите, вы будете находиться в обществе. Это общество явно, где ваш рабочий коллектив. И очень много будет проходить слухов, да, очень много разговоров. И вы среди всех этих разговоров зацепите один из них и начнете переживать, тревожиться по поводу работы. Но все это просто слухи, да, вот, да, это все просто слухи. Не нужно бояться того, чего еще пока не произошло, да, вот здесь вот так. Ну, здесь вообще и этого не произойдет. Вот такая вышла карта. Дверь откроет. Что дверь откроет? Какое событие откроет двери? Дорога. Дальняя дорога. По приглашению королю Пентаклей. Сам он приехать не сможет. Какие-то у него трудности, сложности, связанные с работой, либо с работы не отпускает, что-то здесь такое. И вы сами поедете по приглашению к этому человеку. Король Пентаклей а-ля император. Вот у меня как-то так выходит.
Может быть, к нему, а может быть, просто воспользуетесь его билетом, например, куда-то, да, человек не сможет и отдаст вам свой билет. Такой тоже здесь может быть по картам. Опять переживание у вас от неизвестности, что вас там ждет, но у вас там ждет радость. У вас очень много каких-то переживаний напускных. Вот честное слово. Все, что я здесь вижу, да, вы переживаете по поводу того, чего еще и не произошло, да. Вы как-то сами себе негатив в жизнь вводите. Вот переживать, волноваться за то, за все. Не надо здесь ничего переживать и волноваться. Все будет классно и замечательно. У вас идут классные перемены в жизнь входят. И сердце успокоит. Какое событие сердце успокоит. Здесь мужчина приедет. Король мечей. Возвращение короля мечей в семью, в дом, во время какого-то праздника. И это все как решение высших инстанций. Знаете, как мужчину, вот мужчина был в ограниченных рамках, да, то есть ему нельзя было, не дозволено было его руководством, наверное, так я бы сказала. Может быть, здесь показывают карты, когда, знаете, как человек, который выходит из тюрьмы запросто. Также здесь может быть и человек, вернувшийся с войны. Тоже такое может быть. Либо вообще, в принципе, человек, который в силу своей профессии, в силу своей работы ограничен, да, в своих передвижениях. И тут вот решение, так скажем, высшего руководства отпустить его, может быть, в отпуск, да, еще вот такой момент может быть, отдохнуть, либо, как говорится, навсегда. Здесь по-разному может быть, но мужчина возвращается в семью. И то, что было там, вы никогда не узнаете, да. То есть у него здесь есть определенные такие вот рамки дозволенности рассказов о том, как он там проводил время. Ну вот. Сердце ваше успокоит вот эта вот ситуация. Здесь так. Спасибо, что посмотрели. Я перехожу к второй позиции. Красный камушек, либо королева жезлов. Смотрим, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Что? Итак, стучит. Что стучит в вашу дверь? Кто? Мужчина. Жизнерадостный мужчина. Ух ты.
Приятные во всех смыслах отношения здесь еще и королева кубков, да, и немного дерзкий, я бы сказала, король жезлов. Дело в том, что вот он как-то будет довольно агрессивен, да, в этом разговоре, который здесь предстоит. То есть здесь встречается, я так полагаю, семья, близкие все люди, показывают мне карты. Собрались, ну, отметить, наверное, праздники, либо поговорить, ну, просто вот, да, встретиться. И вы будете как-то переживать по поводу разговора, который будет немного в резкой форме со стороны короля жезлов. Ну, ваша позиция будет такая: не вмешиваться. Вообще здесь как бы шанс разрешить эту ситуацию именно связан с тем, чтобы вам не вмешиваться, не делить, да, хорошее на плохое и так далее. Разрулить ситуацию сможете вы, чтобы не разгорелся какой-то очень сильный конфликт. Вас как-то вот этот вот разговор очень сильно будет волновать, потому что разговор так или иначе касается какой-то дележки, деления денег, я бы сказала, либо имущества. Вот что-то здесь такое выходит. И вы тут, как знаете, как человек умный, здравый, будете урегулировать этот разговор. Смотрим дальше. Гремит, то есть что вас будет тревожить. Тревожить вас снова будет вот именно спорный вопрос относительно имущества, какой-то крупной суммы денег. Может быть, даже каких-то судебных вопросов, да, связанных с дележом имущества. Здесь может быть ну, какая-то юридическая ситуация, связанная с денежкой от человека, который, знаете, как наследство. Очень похоже, когда родственники делят наследство, и каждый недоволен, да. Вот как-то так здесь. Вот императора. Вот мужчины, который сдал свои позиции. Давайте так назовем. А может быть, здесь у вас дележ имущества именно с этим императором. Может быть, вы тут с бывшим супругом делите имущество. Вот такой тоже может быть момент. Тогда все это... Сложность составляется в том, чтобы пойти в суд, да, обратиться в суд. Есть какие-то ограничения у вас по этому поводу, поэтому вы здесь пытаетесь как бы договориться на берегу. Вот что-то здесь такое. И это вас тревожит. Будет тревожить вас этот момент. Какой-то дележ. Либо с мужчиной, либо в связи с наследством этого мужчины. Ну, вот как-то так. Хорошо, смотрим дальше. Что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Да что у вас тут такое происходит-то? Так, ну-ка.
Так, на пороге стоит, да, смотрим. Мужчина, да, хочется сказать, с подбитым крылом. Мужчина из прошлого здесь. Закрывается от отношений с королевой мечей. Она там что-то свое диктует, она там настаивает, но ничего сделать не может уже. Отношения разрушились. И мужчина тут находит шанс именно у вас. Смотрите, здесь может быть ваш, например, это сын, да, который расстался со своей девушкой, решил вернуться, да, домой. Ну, соответственно, куда? К вам. Ну, вот так вот. Либо это какой-то любовник, потому что мне здесь показывают его зависимость от вас, да. То есть у него возникли трудности, и он считает, что эти трудности вы можете только разрулить. Вот так вот. У него вот как будто бы как уже нет сил. Ну, мужчина-то помоложе вас по возрасту. Вот и почему я решила, что здесь может быть для кого-то это и сын. Разругался, рассорился, расстался и ищет альтернативный вариант, да, то есть ищет другой дом, так скажем, другую ночлежку. Ну, вот этот момент будет. Так. Дверь откроет. Что дверь откроет? Ух. Шанс на перемены в личной жизни. Через разговор с императором, да, то есть с важным человеком в вашей жизни. Мужчина с чувствами, с любовью, даже с избытком этих чувств и эмоций в вашу сторону, который хочет быть с вами, хочет задержаться в ваших отношениях. Опять же, да, слушайте то, что я говорю, и воспринимайте информацию с точки зрения вашей жизни, под себя, да, то есть то, что я здесь повещаю, вы под себя подстраиваете. Здесь вы вновь императрица. Он император, вы императрица. Как будто как помириться. Может быть, ссорились, да? Теперь помиритесь. Шанс на восстановление отношений. Вот я что вам вещую здесь. То, что я вам говорю. С неким мужчиной. Может быть, это ваш родственник. Может быть, это ваш отец, с которым вы поругались. У всех по-разному. Поэтому каждый воспринимает ситуацию, то, что я вещую вам. Сердце успокоит. Давайте посмотрим, что сердце успокоит. Возвращение мужчины. Прошлая любовь. Король жезлов. Будет пытаться вернуться в вашу жизнь. Там, где уже все закончилось, разбилось. Когда-то давным-давно даже, я бы сказала. Может быть, вы были с ним в каких-то отношениях. Ну, вот король жезлов и император, по-моему, это вот как бы один и тот же человек, да? Все о нем идет речь. Будет у вас закрытая информация о том, что происходило в его жизни до сих пор, да? Вот как-то он там все не будет открывать вам, это останется под завесой тайны. Он будет демонстрировать вам счастье, радость, успех. Вот, ну, как-то так здесь выходит.
Мужчина будет стучаться в вашу дверь. Не знаю, откроете вы ему или нет, да. Здесь по карте очень много ограничений у него. Он столкнется с барьером с вашей стороны, но тем не менее он будет прилагать усилия преодолеть этот барьер, эту гору, которую вы, эту стену, которую вы здесь выстроите. Ну вот так. Спасибо, что посмотрели. Перехожу к следующему. Желтый камушек и королева пентаклей. Стучит, гремит на пороге, стоит, дверь откроет, сердце успокоит. Смотрим, что стучит в вашу дверь. Что стучит в вашу дверь? Любовь, любовь. Ух ты, любовь с мужчиной, сексуальным мужчиной. Мужчина по дьяволу, соблазнитель такой. Да, любовные отношения у вас с ним будут. Любовные отношения с мужчиной, который как-то вот вас будет раскрепощать. Да. И вы прям тут на коне. Знаете, как будто бы как женщина расцветет. У вас здесь шанс на любовные отношения с неким соблазнителем. Давайте так это и оставим. Так. Гремит. Гремит. То, что вас будет тревожить. Дорога. Какая-то тяжелая, сложная дорога, которая, скорее всего, не состоится. Дорога ваша королю жезлов, либо наоборот, короля жезлов к вам. Этой дороги не будет. И вас это будет тревожить. Каким-то боком здесь еще другая женщина, королева мечей. Ну, может быть, мужчина соберется к этой другой женщине, да, но дорога не состоится, но вас она все равно будет тревожить, что он вообще собирался туда. А вот так. На пороге стоит. Разговор какой-то у вас тут предстоит на троих. На пороге стоит. С кем? Но здесь какая-то спорная ситуация, спорная дискуссия, я бы, наверное, даже так сказала, относительно обмана в финансах. И эта ситуация как будто бы как снова, да, повторяется, как будто это уже было. Это может касаться как родственной связи, так и работы вашей. Вот у кого-то так, у кого-то так. Дверь откроет. Что дверь откроет? Дама, королева кубков, младше вас по возрасту, это может быть ваша дочь, ну, кто угодно, да, то есть значительно младше вас по возрасту. И император, мужчина, может быть, ваш отец, может быть, ваш супруг. Вот эти люди будут как-то пытаться с вами найти, совершить какую-то сделку. Может быть, попросту говоря, пойдете в магазин что-то купить. То есть это даме не хватает средств, да, материальных средств для покупки чего-то. И она в помощь себе возьмет вот это вот императора, который каким-то образом будет либо давить на вас, да, либо помогать.
помощь, да, окажите мне непосильную помощь, вот что-то я хочу приобрести, мне это не хватает, вот не хватает средств, вот тут вот так мне выходит по картам. Ну и сердце успокоит, какое событие сердце успокоит. Ну, некая императрица, это может быть ваша мама, бабушка, любая замужняя женщина, пригласит вас поехать в дорогу, да, либо к себе домой в гости, либо пригласит вас в совместную какую-то семейную поездку. Не стоит вам отказываться, вы можете отказаться ввиду своей занятости, но не стоит отказываться, поездка для вас будет очень хорошая, да. Интересная, отдохнуть, классно провести время, такая, знаете, разнообразная поездка, которая как-то вот вас сбалансирует. Ну, по сути говоря, сердце успокоит. Тут вот такая вот пришла нам информация. Спасибо, что посмотрели. Перехожу к сиреневому камушку, либо королева мечей. Так, думайте о себе любимой, ни о ком и ни о чем другом больше. Итак, стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, сердце успокоит. Стучит. Какое событие стучится в вашу дверь? Ну, я могу сказать, у вас здесь две какие-то семейные посиделки, от которых, в принципе, вы устанете. Кругом будет идти голова. Вот вроде бы в радость это все, но в то же время будет усталость. Такая вот довольно-таки большая усталость. Это то, что стучит. Так. Гремит. То, что вас будет тревожить. Смотрим. Дорога. Либо дорога с тяжестями, либо с какой-то вот напряжением, да. Дорога, связанная с мужчиной. Король кубков по дьяволу идет. Мужчина такой соблазнитель, да. А дорога дальняя. Дорога дальняя. Дорога, в которой нуждаетесь. Либо это совместная дорога, либо дорога самого этого короля, которая вас будет тревожить. Король, ну, такой себе король, конечно, с обманами со своими, враньем. Такой король тут вышел. Сам себе на уме. Так. На пороге стоит. Какое событие. Тут снова идет приглашение от королевы кубков, уже исходит. Женщина, которая к вам как родственница, скорее всего, приглашение на какой-то вот праздник, на какое-то увеселительное мероприятие. Тот момент, когда вы, по-моему, пришли с работы очень уставшие. Но вы будете либо приболели, либо очень сильно устали вот как-то, а она вас зовет, и вы отправитесь туда. Вы отправитесь, это вот ваша родственница, она очень настойчивая будет. Да, ну неплохо вы там проведете время. Там вам встреча предстоит с королем кубков, он там тоже будет. Тут еще показали карты. Двери откроет. Двери откроет. Какое событие? Дверь откроет.
Какая-то очень такая, знаете, настойчивая пара, король и королева Пентакли. Они здесь, ну, супружеская пара, в официальном браке состоят. Они вам будут предлагать подработать или предлагать какое-то дело. Дело это касается сферы услуг, наверное, я бы так сказала, либо какой-то красоты. Будут вам обещать золотые горы. Ну, я вижу, вы тут закрываетесь от этого ихнего предложения. Вот тут вот такая идет история. Что сердце успокоит? Давайте посмотрим. Что сердце успокоит? Не пойму, с кем. Ну, скорее всего, с родственниками. Конкретно мне здесь не показывают, что это мужчина. Мне здесь показывают в момент, когда у вас как-то будет тревожно на душе, какие-то траты финансового характера происходят, да, и вас тут приглашают в гости. Исходит предложение. Все-таки больше исходит предложение, наверное, от женского пола, потому что здесь вас приглашают отдохнуть, а у вас на это нету денег. И женщина говорит, я оплачу, да. Здесь вот как оплатить билеты, не знаю, в театр, оплатить, приходи, поехали с тобой вместе, ну, может быть, к ней в гости. Ну здесь какая-то дальняя поездка. Пригласительный в дорогу, вот так вот. Ну вот по билетам у меня все-таки идет, по бумагам, по документам. В радость, вот в радость, в счастье для вас. Приглашение встречи, вместе с ней встретиться и куда-то поехать. Совместная какая-то поездка. Вот так. Тот момент, когда как-то нерадостно на душе, потому что нету денег. И вот нету на это средств, да, и вот эта вот ситуация вас успокоит, сердце успокоит, что за вас заплатят. Вот так я бы сказала, оплатят вашу поездку. Вот такая вот пришла информация. Я, конечно же, всех поздравляю с наступающим Старым Новым годом. Желаю всем счастья, всех благ, всего самого хорошего, чтобы все ваши желания исполнились, все, что вы себе загадаете в эту прекрасную ночь, чтобы все оно реализовалось в этом же году. И до новых встреч на моих каналах. Пока-пока.